Доброе утро! Попробуй Югру на вкус. Проект с таким аппетитным названием запущен в Югре. Более подробно узнаем о нем у наших гостей. Ольги Костериной, специалиста управления туризма Департамента промышленности Югры, и Дины Гуц, заместителя директора управления туризма и внешних связей администрации города Ханты-Мансийска. Доброе утро! Доброе утро! Доброе утро! Давайте с Ольги начнем, наверное, с Давайте конкурса. начнем с Ольги. Ольга, расскажите, что это за конкурс, что за проект, что он из себя представляет? Вообще, это у нас, значит, окружной гастрономический проект «Попробуй игру на вкус», который проходит в рамках большого общероссийского мероприятия «Ханты-Мансийск. Новогодняя столица 2017-2018». Гастрономический проект «Попробуй игру на вкус» состоит из 3 мероприятий. Первое – это издание гастрономической книги с одноименным названием. В нее, значит, войдут рецепты блюд национальной кухни, приготовленные традиционным способом и современным способом. То есть исключительно национальным? Да, есть, исключительно вне зависимости от национальным. того, ханты ты или манси. То есть Не ты можешь зависит. быть- Ну, А, тебя хорошо. не возьмут. Ну, ничего От страшного. этого не зависит, да. Так. И второе мероприятие – это окружной конкурс уже среди жителей автономного округа. Конкурс также будет рецептов блюд национальной кухни. Конкурс у нас проходит с 4 сентября, мы уже начали прием заявок, и продлится до 30 сентября. Значит, голосование у нас будет происходить онлайн на субпортале «Многовековая Югра», значит, портала «Открытый регион». Голосование у нас будет происходить с 1 октября по 31 октября. Ну туда что отправляют? И можно ли сейчас отправить? Да, уже не можно, а нужно. Так. Туда направляют заявку. Заявку можно найти на тематическом сайте «Туризм в Югре». Также направляют рецепт самого блюда в свободной форме с описанием, ну, как стандартно, да, ингредиенты и описание приготовления. Так. И, конечно же, фотографию к своему блюду. А что в заявке должно содержаться? В заявке просто указываются контактные данные участника, город, название, описание блюда. Возможно, даже указать какую-то историю, если она связана с этим блюдом. Значит, и блюда, вообще рецепты участников, они у нас также будут размещены в гастрономической книге. Так, это вторая часть. Это вторая часть. Третья. Про третью часть у нас расскажет Дина. Давайте. Слушаем внимательно. Да, третья часть тоже будет весьма вкусная и интересна. Мы проводим конкурс профессионального мастерства среди рестораторов окружного Югры, автономного округа. То есть с 9 по 25 декабря Так. рестораны, которые пожелают принять участие в гастрономическом фестивале, будут предлагать своим гостям в меню блюда. Блюда мы заявили в 3 номинациях. Это рыба, мясо и дикоросы. Так. То есть получается Самое, что полный ни на есть, комплект. да. Полный комплект, так. То есть посетители будут приходить в эти рестораны, пробовать блюда, заказывать, голосовать. И блюда, которые наберут наибольшее количество голосов, проходят финал. Финал состоится 4 января в экспоцентре в резиденции «Елки». Вообще хотелось бы отметить, что да, все это проходит в рамках общероссийского проекта «Ханты-Мансийск. Новогодняя столица России 2017-2018». Понимаете, это вообще прекрасный повод заявиться о себе на всю страну, Ну, конечно. а то и дальше. И, конечно, гастрономический туризм – это одна из крупных составляющих туризма, в принципе. Поэтому я надеюсь, что и рестораторы, кстати, уже многие дали свое согласие, примут участие. И, конечно же, жители и окружной столицы, и всего округа активно примут участие. И, наконец, поймут, что это вообще очень здорово, национальная кухня, и слава об этом. Ну а вот что по касается всей именно России. национальной кухни, нам есть что показать? Конечно. Просто я национальную кухню вижу как. Это стерлядь копченая, пусть будет она сырая, это орехи. И, в принципе, все. А как же мясо? Я говорю о том, что заявившиеся уже конкурсанты, рестораторы, они подходят как? Креативно к данному конкурсу? Конечно. Да, очень креативно. Подача сама тоже играет важную роль. Потому что, мы с вами знаем, что Да. национальная кухня весьма проста, лаконична. Да? То есть для того, чтобы удивить посетителя искушенного, нужно проявить фантазию. То есть Но костюм ингредиенты- осетра Костюм осетра. и между Надеть. столиков У нас есть костюм оленя. плавничком. Так. 4 января в экспоцентре будет не просто конкурс, да, будет настоящее шоу. То есть один из моментов, которые мы просим соблюдать наших конкурсантов, это именно шоу. То есть
не знаю, все должно кипеть, Феерично гореть, очень. феерично. Для там, гостей не будет знаю, дегустация. Вот, для я гостей же- Это дегустация, самая да. вкусная часть. Поэтому все, кто не знает блюда национальной кухни, мы приглашаем 4 января познакомиться с ними. Поближе. И я думаю, что все поймут, что это не только 2 вида каких-то блюд, это очень разнообразная и большая кухня. Ну, может, даже не И те, очень кто, вкусная. не те, кто не знаком, а просто те, кто алчен до еды, до бесплатной И еды. это тоже. До вкусной еды. Итак, давайте еще раз в 2 словах скажем про каждое мероприятие. Ну и, конечно же, пригласим всех для участия, ну или, опять же, для дегустации. Где, что и как. И кто может принять участие? Давайте, значит, в конкурсе для жителей автономного округа принять участие могут любой желающий, независимо от возраста. Еще раз повторюсь, конкурс проходит с 4 по 30 сентября. С 1 по 31 октября будет проходить уже онлайн-голосование на суппортале «Многовековая Югра». Там мы делаем что? Там, значит, мы заходим на суппортал, там будут размещены рецепты блюд с фотографиями, и мы голосуем за любое понравившееся нам блюдо. Так. В декабре у нас произойдет, значит, издание, уже выход книги, которую мы будем также презентовать 4 января 2018 уже года на нашем уже общем фестивале гастрономическом. Так, и... Дина? И с 9 по 25 декабря 2017 года пройдет конкурс кулинарного мастерства среди ресторанов окружной округа. А 4 января пройдет уже финал на гастрономическом фестивале, где самые лучшие блюда по итогам голосования жителей пройдут финал. Ну что ж, Ханты-Мансийск, новогодняя Будем столица ждать с России, нетерпением. масштабное мероприятие с огромным количеством различных проектов, презентаций, конкурсов, ну и, конечно же, вкусностей. Спасибо вам огромное. Всех призываем мы участвовать во всем, что происходит в нашем округе. С гостями прощаемся. С вами же, дорогие жители, зрители, увидимся через мгновение.